Ее унижали на глазах всей аудитории, за поношенные кроссовки, за выцветшие полотенца и за спокойствие в глазах посреди моря спортсменок, облепленных логотипами. Не туда попала, милая. Это соревнование, а не фермерский рынок. Она пришла поднимать штангу или мыть пол. Пусть под конец выступит. Нам всем нужен повод посмеяться перед уходом. 3 года назад эти же люди помогли затянуть ее на дно, накачав ее препаратами, пока блины не складывались все выше и выше, пока она не подняла такой вес, что весь зал замер в шоке. Полированные стены из стали и стекла, Gravity Prime, сверкали под июньским солнцем Лос-Анджелеса 2025 года. Этот элитный спорткомплекс за $10 миллионов площадью 50 тысяч квадратных футов был святилищем силы, стойки со штангами, зеркальные залы, предназначенные для наследниц, знаменитых тренеров и национальных сборников. Сегодня здесь проходил челлендж королевы силы, женский турнир по становым тягам, где разыгрывался контракт бренд-амбассадора, масштабная пиар-компания и годовая спонсорская поддержка. В воздухе витало напряжение, гремели штанги. Около 200 зрителей, фитнес-магнаты, спортсмены и спонсоры шептались, делая ставки. В центре внимания была Ванесса Рэй, 27 лет, одна из 5 лучших бодибилдерш страны, владелица фитнес-империи. Ее неоновая экипировка от Nike и бутылка с инкрустацией алмазами кричали о доминировании. Ее присутствие само по себе сулило победу. Клэр Морган, 29 лет, стояла тихо у стоек со штангами. Тихое пламя на фоне брендированного хаоса. Ее черный тренировочный костюм, купленный за $20 в секонд-хенде, мягко облегал спортивную фигуру. Потертые кроссовки носили следы многолетних тренировок в гараже. На шее висело выцветшее хлопковое полотенце. Темные волосы были убраны назад, обрамляя лицо суровой красоты, высокие скулы, ореховые глаза, полные молчаливой решимости. Родом из сельского Орегона, дочь автомеханика, погибшего, когда ей было 10, Клэр прошла через бедность. Подростком таскала тюки сена, чтобы стать сильнее. В 22 году она стала восходящей звездой тяжелой атлетики. Ее рекорд в 130 килограммов стал маяком, пока Ванесса не подстроила допинг-скандал, отняв у нее все. Теперь она тренировалась в одиночку. Ее работа на складе за $25 тысяч в год оплачивала путь к возвращению. Сегодня она пришла сюда по анонимному приглашению, обещавшему шанс выступить. Ее молчание было крепостью против прошлого. Сердца зрителей сжались, их внимание приковало ее спокойствие, их раздражение кипело от слепоты толпы. В памяти Клэр всплыли обрывки. 2022 соревнования в Денвере. Ее руки в магнезии, толпа ревет, она поднимает 130. Тогда Ванесса, еще звезда на подъеме, вручила ей бутылку с водой. Слишком лукавая улыбка. Через несколько часов ее анализ показал запрещенный препарат. Протест Клэр утонул в свисте и смехе. Спонсоры отвернулись. Друзья исчезли. Ее имя стало посмешищем. Она уединилась в маленькой квартире. Единственным утешением стал ржавый гриф. Ее решимость закалялась в ночах, наполненных безмольными слезами. Теперь, в стенах Gravity Prime, она чувствовала вес этих лет. Но ее молчание не было поражением, оно стало ее силой. Силой, выкованной в одиночестве предательства. Зрители начали закипать. Их сердца были с Клэр, их ярость вспыхивала на фоне этой бессердечной насмешки. Элитные посетители зала повернулись, сужая взгляды, когда Ванесса подошла, сияя в неоновом костюме. Рожденная в династии фитнеса из Далласа, ее семья владела сетью спортзалов на $500 миллионов. Ее амбиции были безжалостны. «Что ты здесь делаешь?» — процедила она, указывая на Клэр. Весы на фермерском рынке сломались.
Звездный тренер Дерек Холт, 34 года, в майке Under Armour, рассмеялся. Тебе стоит записаться в группу для новичков. Это элитный дивизион. Смех прокатился ядовитой волной. Клэр поправила полотенце, ее ореховые глаза были неподвижны. Тяжесть презрения висела, как удушающий туман. Улыбка Ванессы скрывала страх. Даже в этих тряпках Клэр угрожала ее украденной короне. Гнев зрителей усиливался. Их сердца стучали в такт негодованию. Их ярость была огнем, направленным на высокомерие Ванессы. Группа бывших партнеров Клэр, теперь постоянные посетители Gravity Prime, собралась возле зоны восстановления. Их брендированные худи и батончики выглядели насмешливо. «Она позор», — прошипела Дженна Халд, 28 лет, бывшая напарница по становой тяге. Она принимала допинг и опозорила нашу команду. Ее союзник, тяжелоатлет по имени Брайс Кейн, 30 лет, усмехнулся. Сейчас, наверное, только пакеты из магазина поднимает. Их слова, подпитанные ложью Ванессы об Ане Клэр, пронзали воздух сквозь грохот железа. Зрители кивали, перекидывая спортивные сумки на плечо. «Клэр, ты пятно на нашем спорте!» — крикнула Дженна. Зал взорвался. Эта колкость была плетью по ее достоинству. Эхо отзывалось голосами тех, кто предал ее в 2022. Клэр вспомнила Денвер, как они с Дженной поднимали, радовались, а теперь эти крики были пеплом. Она стояла прямо. Ее ореховые глаза не дрогнули. Ее молчание — крепость среди предательства. Взгляд Ванессы на Дженну, молчаливый приказ, усилил атаку. Ее план был показательной казнью. Ярость зрителей вспыхнула вновь, их сердца разрывались от этого личного предательства. Их гнев превращался в вулкан против подлости бывших товарищей по команде. Группа спонсоров фитнес-брендов у стойки с соками направила свою корпоративную власть в злобную атаку. Их дорогие пиджаки и золотые часы сверкали. «Она мошенница», — процедил Гевин Холл, 42 года, вице-президент бренда спортивного питания. Забанена за допинг. А теперь пришла снова нас обмануть. Его коллега, маркетолог Карла Вайс, 37 лет, усмехнулась. Посмотрите на ее кроссовки. Она их из канавы достала. Их слова, подпитанные шепотом Ванессы, разрезали гул спортзала, в то время как зрители кивали, поднимая банки с энергетиками в насмешке. Гевин выкрикнул: «Клэр, может, тебе лучше пакеты из супермаркета таскать?» Бар взорвался. Эта насмешка хлестнула по ее спокойствию, эхом отозвавшись голосами спонсоров, вычеркнувших ее 3 года назад. Клэр встретилась с Гевином взглядом. Ореховые глаза были спокойны. Она поправила полотенце, словно надевая знамя чести. Ее молчание было вызовом. В мыслях — работа на складе, тяжелые коробки, мечты о возвращении. Улыбка Ванессы расползлась шире. Ее жест подал сигнал спонсорам давить сильнее. План стал спектаклем казни. Ярость публики вспыхнула еще сильнее. Их сердца разрывались от корпоративной жестокости. Их гнев был вулканом против спонсорской подлости. Рядом с пресс-зоной группа фитнес-журналистов превратила блокноты в оружие. Их пресс-бейджи и дизайнерские очки блестели. «Она — прошлое», — прошипела Рэйчел Лоу, 35 лет, репортер журнала «Фитнес Елите», ее голос капал ядом. Ее рекорд 130. Под стероидами. Не в счет. Ее коллега, обозреватель Эван Прайс, 32 года, усмехнулся. Она пришла за жалостью, а не за килограммами. Их слова, пропитанные версией Ванессы, пронзили воздух зала. Зрители шептали: «Она фальшивка». Рэйчел выкрикнула: «Клэр, ты сюда пришла, штангу тянуть или жалобу зачитывать?» Пресс-зона взорвалась смехом. Это была атака,
лезвие в ее спокойствии, пробудившее в памяти те заголовки, что клеймили ее обманщицей. В мыслях старая квартира, статья Рэйчел, слезы, капающие на страницу. Она поправила полотенце. Ее молчание — щит. Но ядовитые слова журналистов были бурей, давящей на грудь. Кивок Ванессы Рэйчел усилил травлю. Ее контроль был абсолютен. Зал гудел от ярости. Их сердца разрывались от этой публичной казни. Их гнев стал бурей против подлости прессы. У зоны кардиогруппа фитнес-блогеров превратила презрение в публичную порку. Их леггинсы от брендов и кроссовки по $200 сверкали. «Она никто», — прошипела Лая Венс, 26 лет, фитнес-звезда YouTube с 2 миллионами подписчиков. «Это полотенце из помойки». Ее друг, тренер Туо Гранд, 29 лет, усмехнулся. «Наверное, пришла зеркало мыть». Их слова, пропитанные шепотом Ванессы об Ане Клэр, пронзили шум зала. Зрители кивали, поднимая протеиновые коктейли в издевке. Лая выкрикнула: «Клэр, ты этот костюм из простыни сшила». Зал захохотал. Эта насмешка хлестнула по ее достоинству, отозвавшись эхом слов спонсоров, называвших ее мошенницей. В мыслях Клэр, ее старый спортзал, бывшие партнеры, отворачивающиеся после скандала. Она осталась неподвижна. Ее молчание — щит. Но презрение блогеров обрушилось, как шквал. Ярость зрителей нарастала. Их сердца ломались от этой бесконечной травли. Их гнев стал вулканом против подлости инфлюенсеров. Группа самых богатых членов Gravity Prime собралась у ковриков для растяжки, превращая свое привилегированное положение в публичную порку. Их дизайнерские топы и леггинсы за $300 сверкали. «Она — фальшивка», — прошипела Натали Брукс, 30 лет, специалистка по ИИ в сфере технологий, тренировалась с Ванессой. Ее голос капал презрением. Ее рекорд — допинговая ложь. Ее друг, наследник хедж-фонда Оуэн Тейт, 28 лет, усмехнулся. Она пришла выставить себя посмешищем в этом секонд-хендовском наряде. Их слова, пронизанные нарративом Ванессы, разрезали зал. Слова разрезали гул спортзала, пока зрители шептали: «Она позор». «Клэр, ты сюда пришла поднимать или клянчить абонемент?» Выкрикнула Натали. Коврики взорвались от смеха. Эта насмешка стала лезвием по ее спокойствию, пробудив воспоминания об отвержении в старом спортзале. Клэр шагнула вперед. Ее кроссовки ступали уверенно. Она вытянула руки, ее техника была безупречна. Безмолвный ответ их презрению. В памяти вспыхнул гараж, тренировки в одиночку. Ее решимость была клятвой подняться. Кивок Ванессы в сторону Натали усилил натиск. Ее контроль был абсолютен. Ярость публики гремела, сердца ломались от этого элитарного презрения. Их гнев был бурей против злобы привилегированных. Группа VIP-гостей, расположившаяся на балконе спортзала, превратила свое богатство в жестокую атаку. Их строгие костюмы и бриллиантовые запонки сверкали. «Она не тянет», — процедил Виктор Лэнг, 40 лет, инвестор фитнес-бренда. Его голос гремел. «Работница склада в нашем зале. Жалкое зрелище». Его союзница, светская львица Элис Карвер, 33-го года, рассмеялась. Ее полотенце как будто из приюта для бездомных. Их слова, одобренные шепотом Ванессы, прорезали толпу, зрители кивали, поднимая энергетики в насмешке. «Клэр, ты не поднимаешь, ты вторглась», — выкрикнул Виктор. Балкон взорвался. Насмешка как гильотина по ее достоинству, отзываясь эхом спонсоров, стерших ее имя. В мыслях — склад, ящики под мерцающим светом. Ее решимость — клятва подняться. Она стояла прямо. Ее молчание — маяк. Но презрение VIP-ово накатывало,
как удушающая волна. Улыбка Ванессы, когда она чокнулась с бокалом с Виктором, запечатала заговор. Ее злость — публичная казнь. Публика бушевала. Их сердца стучали, разбиваясь о стену высокомерия. Их гнев превратился в ураган против элиты. У помоста группа тренеров Gravity Prime обратила свое мастерство в жестокую атаку. Их брендированные поло и умные часы сверкали. Она, шутка, процедил Маркус Тейт, 38 лет, национальный тренер с олимпийскими заслугами. Забанена за допинг. Ей тут не место. Его коллега, тренер София Клен, 32 года, наклонилась и прошептала с ядом в голосе. Заплачет, прежде чем дотронется до штанги. Их слова, подпитанные слухами Ванессы, пронзили толпу, пока зрители шептали. «Она позор!» «Клэр, швабра, Морган!» — крикнул Маркус. «Посмотрим, как быстро штанга ее раздавит». Помост взорвался. Это насмешка, гильотина по ее достоинству, вновь вызвав в памяти слушания по допингу. Тогда ее голос никто не услышал. Глаза Клэр дрогнули, но она стояла, как скала. Ее молчание — свет среди мрака. Презрение тренеров — неутихающий шторм. Ярость публики гремела. Их сердца разбивались от профессионального предательства. Их гнев стал бурей против тренерской жестокости. Сотрудники мероприятия у соревновательной зоны превратили свои должности в жестокое шоу. Их поло с логотипами Gravity Prime и планшеты сверкали. Она, никто, прошипела Райли Дан, 24 года, координатор сцены, настраивая табло. Думает, в этих тряпках может конкурировать с Ванессой. Ее коллега, техник Ясперли, 27 лет, рассмеялся. Врубим прожектор на нее. Пусть весь зал увидит, как она провалится. Их слова, разрешенные закулисными шепотами Ванессы, прорезали толпу, пока зрители посмеивались, спортивные сумки перекинуты через плечо. «Клэр, ты не поднимаешь, ты номер для разогрева!» — выкрикнула Райли. Помост снова взорвался. Насмешка, гильотина по ее достоинству, эхом отзывающиеся словами с допинг-слушаний. Клэр опустилась на колени, затягивая кроссовки. Ее движения были точны. Безмолвная клятва готовности. В мыслях — отцовский гараж. Его голос. «Докажи все руками. Ванесса». Улыбка Ванессы, когда она подала сигнал Райли, завершила заговор. Ее злоба была удушающим штормом. Ярость зрителей взорвалась, их сердца колотились от осознания этого спланированного предательства. Их гнев стал ураганом против подлости персонала. Ванесса, удерживая контроль, превратила центр зала в жестокое шоу. Ее неоновая экипировка сияла, как маяк злобы. «Дамы и господа», — объявила она, держа в руках фальшивый диплом с надписью «Клэр Морган, главный неудачник». Для женщины, которая обманула всех и все равно проиграла. Ее голос, усиленный динамиками, разнесся по залу, пока зрители смеялись, раскачивая свои спортивные сумки. Союзница Ванессы, тренер по имени Тесса Блейк, 29 лет, выкрикнула: «Клэр, забери свою награду!» Толпа взревела. Насмешка хлестнула по спокойствию Клэр, вновь пробудив боль от бана в 2022 году. В памяти вспыхнули слушания по допингу, улыбка Ванессы, когда карьера Клэр рушилась. Она стояла неподвижно, ее ореховые глаза полыхали. Ее молчание стало сияющей формой неповиновения, и это вывело Ванессу из равновесия. Ее улыбка дрогнула, контроль пошатнулся, но она бросила фальшивый сертификат к ногам Клэр. Ярость публики нарастала. Их сердца разрывались от этого садистского зрелища. Их гнев — вулкан против злобы Ванессы. Организаторы во главе с CEO Gravity Prime, Итаном Коулом, 45 лет, бывшим бодибилдером, а ныне бизнесменом,
поставили Клэр последней в списке. Их решение стало жестокой развязкой. «Давайте дадим зрителям веселый финал перед уходом», — объявил Итан, сверкая роликсом. Его голос капал насмешкой. Зрители посмеивались, укладывая сумки. Неоновая экипировка Ванессы сияла, победа казалась ей обеспеченной. Решение Итана, продиктованное шепотом Ванессы, стало финальным ударом, призванным унизить Клэр на глазах у всех. В ее голове промелькнул образ отца, мозолистые руки, учившие ее держать гаечный ключ. Сила в костях, а не в их словах. Она поправила кроссовки. Ее молчание стало крепостью. Но замысел организаторов был удушающим штормом. Ярость публики снова вспыхнула. Их сердца бешено колотились от осознания спланированной расправы. Их гнев — ураган против высокомерия устроителей. Ванесса, воодушевленная смехом толпы, подошла ближе к Клэр у разминочной зоны. Ее неоновая экипировка — маяк злобы. «Жалкая», — прошипела она, голос тихий, но ядовитый, только для Клэр. «Думаешь, ты можешь вернуться после того, как я тебя похоронила? Ты всего лишь изжившая себя обманщица». Эти слова стали прямым эхом предательства 2022 года. Они разрезали грохот спортзала, пока зрители замирали, почуяв драму. Ванесса откинула волосы, блеснула бутылкой с бриллиантами и громко крикнула: «Клэр, может, избавишь нас от позора и уйдешь сейчас?» Толпа взревела. Насмешка хлестнула по ладоням Клэр, вновь вызвав боль изгнания. Она встретилась с Ванессой взглядом, ореховые глаза полыхали. Она медленно натерла руки магнезией. Каждое движение было безмолвным обещанием возмездия. В памяти — ночь, когда она узнала результат теста. Мир рушился. Улыбка Ванессы в темноте. Улыбка, что теперь дрогнула. Контроль Ванессы снова пошатнулся, но она продолжала. Ее план — публичная казнь. Зрители бушевали. Их сердца разрывались от этой личной жестокости. Их гнев — вулкан против злобы Ванессы. Группа участниц, ожидавших у разминочных стоек, превратила свои спортивные достижения в злобную атаку. Их фирменные бинты и энергетики сверкали. «Она никто», — процедила Кайла Адан, 26 лет, чемпионка региона. Ее голос был острым. Ее возвращение — шутка. Она сдохнет под грифом. Ее союзница, бодибилдер Мия Вэнс, 27 лет, засмеялась. Посмотрите на ее кроссовки. Она сюда пришла не тянуть, а поскользнуться. Их слова, подпитанные слухами Ванессы, прорезали гул зала. Зрители смеялись, поднимая протеиновые коктейли. «Клэр, ты не соперница, ты предупреждение», — крикнула Кайла. Разминочные стойки загудели. Насмешка, гильотина по ее спокойствию, эхом толпы, что освистывала ее в Денвере. В мыслях — гараж. Подъемы в одиночестве. Решимость — выстоять. Она стояла прямо. Ее молчание — крепость. Но презрение соперниц душило, как шторм. Кивок Ванессы Кайли усилил насмешки. Ее злоба стала абсолютной. Публика взревела. Их сердца разбивались от спортивного предательства. Их гнев — буря против соперниц. Группа зрителей у трибун, захваченная общей насмешкой, превратила свои крики в жестокий хор. Их бейсболки с логотипами и сумки раскачивались. «Швабра! Швабра!» Скандировали они, ведомые фитнес-блогером Тессой Рид, 31 год, с голосом, как у диктора. «Возвращайся на склад, Клэр», — добавил ее приятель Леа Вэнс, 29 лет, постоянный посетитель зала. «Она уронит штангу раньше, чем поднимет». Их скандирование, вдохновленное насмешками Ванессы, разносилось по залу. К нему присоединились другие. Их голоса сливались в душную волну. «Клэр,
«Ты шутка этого турнира!» — выкрикнула Тесса. Трибуны взорвались. Насмешка, гильотина по ее достоинству. Гул толпы, что освистывал ее в Денвере, отозвался эхом, когда Клэр встала у края помоста. Полотенце было наброшено на плечи. Она подняла подбородок, ее молчание стало сияющим вызовом, который заставил некоторых замолчать. В памяти вспыхнула квартира, она поднимала штангу, пока соседи стучали по стенам. Ее решимость была клятвой выстоять. Кивок Ванессы Тесси усилил скандирование. Ее злоба стала абсолютной. Ярость публики взревела. Их сердца разбивались от этой жестокости толпы. Их гнев стал бурей против злобы зрителей. Соревнование началось. Помост превратился в арену силы. Участницы поднимали 60, 80, 100 килограммов. Каждый подъем звучал, как гром. Ванесса вышла, техника безупречна. Она подняла 120 килограммов с торжественным ревом. «Богиня силы», — объявил Итан. Толпа взорвалась. Победа казалась ей предрешенной. Настала очередь Клэр. Зал взорвался смехом. Зрители толкали друг друга локтями, ожидая провала. Организаторы потянулись, чтобы вывести ее с помоста, руки уже подняты, но вперед шагнула фигура. Доктор Элен Харпер, 50 лет, судья Международной федерации пауэрлифтинга. Ее серый пиджак строг, голос твердый. Родом из академической семьи Чикаго, Элен посвятила карьеру борьбе за справедливость в спорте. Ее именем срывались допинговые афоры. «Она имеет полное право поднимать», — сказала Элен, взгляд устремлен на Итана. 3 года назад я была единственной, кто верил в ее невиновность. Сегодня я пришла увидеть ее восстановление. Зал затих. Зрители начали переглядываться, сдвигаться на местах. Клэр подошла к помосту. Ее молчание — сияющий трон. Сердца зрителей взвелись ввысь. Их ярость превращалась в ожидание. Слова Элен разбили презрение организаторов. Клэр не произнесла ни слова. Она подошла к штанге. Ее кроссовки скользнули по платформе. Она начала загружать блины. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140 килограммов. Зал замер. Лязг металла был оглушающей клятвой. «Не может быть», — пробормотала Ванесса. Ее уверенность рушилась. В памяти — Денвер. Пробирка, которую она подбросила в бутылку Клэр. Предательство, которое, как она думала, было похоронено. Клэр обхватила гриф. Руки в магнезии. Ореховые глаза сверкали. Она выпрямила спину. Ноги вжались в пол. Вес пошел вверх, чисто, надежно, без ошибок. Металл застонал. Пол задрожал. Она зафиксировала вес. Дыхание было ровным. Опустила. Глухой удар штанги об платформу и мертвая тишина. Зрители застыли. Челюсти отвисли. Ролекс Итана казался потускневшим. Его усмешка — лишь воспоминание. Сердца публики стучали громко. Их гнев растворился в благоговении. Подъем Клэр короновал ее. Ее выцветшее полотенце стало сияющим скипетром. Когда штанга 140 килограммами опустилась, Элен Харпер вышла вперед. Голос ее был четким. Она описала технику Клэр. Хват, стойка, взрывной подъем, все по учебнику. Зрители зашептались. Толпа наклонилась вперед. На LED-экране повтор ее подъема. Спина прямая, ноги как якоря, энергия неумолимая. Скрежет металла, дрожь пола, доказательство ее мастерства, отточенного в гараже. Без тренера. Без света прожекторов. Зрители, которые смеялись, теперь смотрели с благоговением. Их сумки замерли. Ролекс Итана больше не блестел. Его усмешка стерта.
Речь Элен стала отражением дисциплины Клэр. Годы одиночных тренировок — вот что стояло за каждым словом похвалы. Где-то в углу зал начал аплодировать. Медленно. Но этот хлопок начал нарастать, врев. Талант Клэр заставил зал замолчать. Неоновая экипировка Ванессы потускнела, ее уверенность рассыпалась в прах. Перед лицом неоспоримого мастерства Клэр сердце зрителей воспарили. Их ярость превратилась в ликование. Навыки Клэр и поддержка Элен вознесли ее на трон. В простом тренировочном костюме она стала королевой. Элен шагнула вперед. Ее голос прорезал тишину, указывая на LED-экран позади помоста. Началось видео. Денвер, 2022 год. Ванесса, за кулисами, подсыпает флакон в бутылку Клэр. Ее движения хитрые, но отчетливые. «Ради денег. Ради славы», — произнесла Элен голосом из стали. Она разрушила чужую жизнь. Толпа ахнула. Взгляды обернулись к Ванессе, ее неоновая экипировка будто съежилась. Лицо побледнело, разум вихрем вернулся к тем 50 тысячным доллара и $1,000,000 от спонсоров, которые она получила после бана Клэр. Слава, построенная на лжи, обращалась в пепел. В голове Клэр вспыхнули воспоминания, слушание, мольбы, заглушенные смехом, и тихий кивок Элен в судейской комиссии, единственной, кто тогда сомневался. Атмосфера в зале изменилась. Шепот. Смех исчез. «Мы не знали», — пробормотал Итан. Его авторитет — прах. Толпа взревела. Ярость превратилась в торжество. Правда заставила замолчать весь зал. Молчание Клэр стало сияющей короной. Элен Харпер стояла непоколебимо и вновь указала на экран. Новое видео. Снова Денвер, 2022 год. Гевин Холт получает $20,000 от команды Ванессы за то, чтобы проигнорировать апелляцию Клэр. «Они заставили ее замолчать», — сказала Элен, голосом стали. Толпа ахнула. Спонсоры начали ерзать. Пиджак Гевина как будто провис, его титул вице-президента стал миражом. Служба безопасности предъявила документы. Контракты его бренда спортивного питания аннулированы. Его империя — прав. Часы Карлы Вайс потускнели. Ее должность в маркетинге отозвана. Она пробормотала. «Мы верили Ванессе». Разум ее метался, ее карьера, выстроенная на разрушении Клэр, рухнула. Отражение Элен, тренировки Клэр в гараже. Ее решимость стала маяком. Это была справедливость. Зрители отвернулись от Гевина. Энергетики опустились. Его презрение — лишь воспоминание. Сердце публики воспарили. Их гнев превратился в восхищение. Элен вновь указала на экран. Письмо от Дженны Холт Ванессе. Обещание отвернуться от Клэр ради спонсорского контракта. «Они предали свою команду», — сказала Элен. Голос стали. Толпа ахнула. Взоры на Дженну. Ее худи Асола. Карьера пауэрлифтерши — мираж. Служба безопасности предъявила документы. Контракты с залами аннулированы. Ее наследие — прав. Протеиновый батончик Брайса Кейна выпал из рук. Репутация уничтожена. Он пробормотал. «Мы не знали». В памяти всплыл Денвер, он и Клэр, кричащие в поддержку. Теперь только стыд. Отражение Элен. Подъем Клэр на 140 килограммов. Ее талант стал ответом на ложь. Это стало ее справедливостью. На экране фото старой команды Клэр. Ее улыбка, стертая предательством. Теперь торжество неоспоримо. Толпа аплодировала. Гнев обратился в гордость. Доказательства Элен и талант Клэр увенчали ее навсегда. Выцветшее полотенце стало сияющим скипетром. Эта развязка потрясла Gravity Prime. Сейсмический сдвиг власти.
Элен вручила Клэр золотой трофей. Руки уверенные. Итан вышел вперед. Голос дрожал. «Мы просим прощения, Клэр. Мы были неправы». Под давлением доказательств Элен организаторский совет лишил Ванессу всех титулов. Ее амбассадорский контракт аннулирован. Спонсоры свернули все соглашения. Бутылка Ванессы с бриллиантами упала. Ее союзники молчали. Она прошептала: «Я не хотела». Ее империя, построенная на руинах Клэр, разрушилась. Ее позор стал публичной казнью. Смех Дерека Холта замер. Его тренировочный бренд в черном списке. Канал Live Events на YouTube оказался под прицелом. Подписчики отворачивались. Сердце публики воспарили. Их ярость превратилась в ликование. Справедливость Клэр и правда Элен заставили зал замолчать. Толпа замерла. Ее простой тренировочный костюм стал сияющим троном. Элен включила очередной клип на экране. Натали Брукс переписывается с Ванессой в 2022-м, распространяя ложь о допинге Клэр, чтобы заполучить спонсорство. «Ради славы они предали ее», — сказала Элен, голос твердый. Толпа зашумела, зрители повернулись к Натали, чья майка словно сжалась на плечах. Ее статус обратился в прав. Служба безопасности показала планшет. Членство в зале аннулировано, влияние исчезло. Федж-фонд Оуэна Тейта потерял всех фитнес-клиентов. Его смех — лишь воспоминание. Он пробормотал. Это были просто слова. В его голове всплыло: привилегии, карьера, теперь разрушенные правдой Клэр. Отражение Элен, смены Клэр на складе, ее сила, закаленная в одиночестве, вела к справедливости. На экране появилось фото. Клэр обучает детей в своем книжном магазине. Ее влияние — прямой упрек всей их жестокости. Толпа зааплодировала. Гнев сменился гордостью. Доказательства Элен и достоинства Клэр вознесли ее в вечность. Ее выцветшие полотенце — сияющий скипетр. Клэр сошла с помоста, трофей в руках, и обернулась к залу. Ее карие глаза были спокойны. «Я пришла сюда не за медалью», — сказала она, голос мягкий, но несгибаемый. «Я пришла вернуть себе имя. И напомнить вам, сила живет не в логотипах. Она — в позвоночнике, который не гнется». Зал встал. Никто не осмелился заговорить. Олимпийские регалии Маркуса Тейта поблекли. Его насмешки стали пылью. Смарт-часы Софии Кляйн потускнели. Ее презрение обнажилось. В памяти Клэр, ее гараж, тренировки в одиночестве, слова отца. «Твои кости — это все, что нужно». Свет на помосте сиял. Сцена для ее коронации. Элита съежилась. Их высокомерие — прах. Толпа ликовала. Гнев сменился гордостью. Достоинство Клэр и справедливость Элен переписали весь день. Ее выцветшие полотенце — сияющий скипетр. Элен указала на экран. Письма от Райли Дан Ванессе. Они подтверждали план фальсификации табло против Клэр в 2022 году. «Ради выгоды они саботировали ее», — сказала Элен, голос ледяной. Толпа ахнула. Взгляды обратились к Райли. Ее футболка с логотипом зала повисла мешком. Ее должность координатора — мираж. Служба безопасности предъявила контракт, ее уволили. Карьера — пепел. Техническую должность Джаспера ли также аннулировали. Его план с прожекторами разоблачен. Он пробормотал. Мы не знали. Его амбиции, связанные с ложью Ванессы, рухнули. Отражение Элен, подъем Клэр. Ее 140 килограммов, доказательство внутреннего стержня. Ее справедливость. На экране появилось письмо бывшего тренера Клэр, восхваляющее ее честность. Ее наследие стало неоспоримым. Сердца зрителей гремели.
Их ярость сменилась восторгом. Истинная Элен и триумф Клэр заставили зал замолчать. Ее простой костюм, сияющий трон. Элен раскрыла новый материал, черновик статьи Рэйчел Лоу 2022 года, отредактированной Ванессой, чтобы раздуть допинговый скандал Клэр ради кликов. «Они оклеветали ее», — сказала Элен, голосом камня. Толпа загудела. Зрители смотрели на Рэйчел, ее пресс-карта будто душила ее. Ее статус репортера — прав. Служба безопасности показала планшет, журнал отказался от ее колонки. Ее влияние исчезло. Колонка Эвана Прайсая отменена. Его смех — память. Он пробормотал. Это просто была статья. Но в голове его всплыло, его рост, построенный на крахе Клэр, теперь развалился. Отражение Элен, подъем Клэр. Ее техника — зеркало ее честности. Ее справедливость. На экране — видео подъема 140 килограммов. Ее форма — идеальна. Ее талант — упрек их лжи. Сердца зрителей гремели. Ярость, восторг. Истинная Элен и мастерство Клэр заставили зал замолчать. Ее простой костюм — сияющий трон. Элен раскрыла последний материал, аудио 2022 года, на котором Ванесса хвастается спонсором, как она подставила Клэр. Ее голос — холодный, гордой властью. «Она разрушила жизнь», — сказала Элен. Ее голос — клинок. Толпа замерла. Зрители обернулись к Ванессе. Ее неоновая форма поблекла. Лицо побелело. Служба безопасности предъявила документ. Сеть спортзалов ее семьи потеряла $15 миллионов от спонсоров. Ее наследие — прав. Бутылка Ванессы с бриллиантами покатилась по полу. Союзники молчали. Она прошептала. «Я должна была победить», — закончила она. В ее памяти промелькнул путь вверх, построенный на падении Клэр. Теперь все рушилось. Отражение Элен, молчание Клэр. Ее сила — зеркало собственной борьбы за справедливость. Приговор был вынесен. На экране вновь показали подъем Клэр, 140 килограммов. Ее техника безупречна. Ее победа вечна. Толпа взревела. Их ярость превратилась в гордость. Доказательства Элен и достоинства Клэр короновали ее как королеву. Ее выцветшие полотенце — сияющий скипетр. Элен раскрыла финансовые документы 2022 года. Инвестиционная фирма Виктора Ланга спонсировала допинговую схему Ванессы ради прибыли. «Они это позволили», — сказала Элен, голосом стали. Толпа ахнула. Зрители обернулись к Виктору, его костюм помялся, статус инвестора оказался миражом. Служба безопасности показала, его инвестиционный фитнес-портфель обрушился. Империя вправ. Светские мероприятия Элис Карвер бойкотированы. Ее запонки потускнели. Она прошептала. «Мы не знали». В памяти ее привилегированный рост, теперь разрушенный правдой Клэр. Отражение Элен, подъем Клэр. Ее 140 килограммов, доказательство стойкости. Вердикт окончательный. На экране фото складского зала Клэр. Ее тренировочная арена. Ее талант неоспорим. Толпа взревела. Ярость превратилась в гордость. Доказательства Элен и мастерство Клэр короновали ее как королеву. Ее выцветшие полотенце — сияющий скипетр. Элен вышла на середину помоста, в руках письмо от Международной федерации пауэрлифтинга, восстановление рекорда Клэр 2022 года и пожизненная дисквалификация Ванессы. «Клэр Морган, наша чемпионка», — провозгласила Элен. Толпа встала. Аплодисменты. Итан Коул объявил грант в $100 000 для книжного магазина Клэр. Его позиция генерального директора теперь скромна. Служба безопасности вручила табличку
Клэр назначена послом силы. Ее имя выгравировано золотом. Те, кто кричал «тряпка», опустили головы. Их насмешки теперь лишь воспоминания. В отражении уроки отца Клэр, тренировки в гараже. На экране фото ее подъема 140 килограммов. Ее карие глаза — огонь. Ее наследие — вечно. Сердца зрителей гремели. Ярость сменилась восторгом. Справедливость Элен и сила Клэр короновали ее как королеву. Ее простой костюм — сияющий трон. Элен подняла другой документ — прокламация Международной Федерации пауэрлифтинга. Клэр назначена глобальным послом чистого спорта. Ее талант заново определил, что такое сила, провозгласила Элен. Толпа встала. Аплодисменты. Итан Коул объявил о стипендии в $200 тысяч на имя Клэр для спортсменов из неблагополучных слоев. Служба безопасности вручила золотую медаль с гравировкой 140 килограммов Клэр Морган. Ее имя вечно. Те, кто ее высмеивал, опустили головы. Их презрение в прошлом. Отражение Клэр, гараж, разводной ключ отца. На экране видео, как Клэр наставляет детей в книжном магазине. Ее сила — маяк. Наследие — глобально. Неоновая экипировка Ванессы поблекла. Ее империя — прав. Талант Клэр вознес ее. Сердца зрителей взлетели. Их ярость стала ликованием. Ее простой костюм — сияющий трон. Турнир «Королева силы» завершился. Стальные стены Gravity Prime стали свидетельством ее триумфа. Роль Итана как CEO под вопросом. Его ролех потускнел. Империя семьи Ванессы потеряла 10 миллионов в спонсорских сделках. Ее имя стерто из истории фитнеса. Книжный магазин Клэр, ее побочный проект для детей, получил грант от Федерации. Наследие растет. Зрители покидали зал в тишине. Их спортивные сумки тяжелые. Клэр уходила. Ее кроссовки шуршали по полу. Сердце пылающее. Решимость выкована предательством, отполирована одиночеством. Трофей теперь символ позвоночника, который не сгибается. Сердца зрителей гремели. Ярость в благоговении. Правда Клэр и справедливость Элен короновали ее навечно. Ее простой костюм — сияющий трон. Сначала они смеялись, будто ее не существовало. Потом смотрели, как она подняла то, чего им не коснуться. Ни речей о мести, ни драма. Только сила. Та, которую не подделать хэштегами. Подписывайтесь, делитесь, комментируйте. Эти истории бьют сильнее стали.